Матч для нас удачно сложился, потому что мы выиграли, хотя начало было не очень, скажем так, хорошее. Вот, э, но, слава богу, мы не сломались, как бы и не провалились и сумели вернуться в, в игру. Вот, провели характер и во второй половине уже плюс-минус была ровная игра, мы смогли подобраться ближе и как бы вышли вперед. Они как бы были качели такие, и, ну, в принципе, мы в защите неплохо действовали в конце и сумели переломить, в принципе, мало говорить как одна, так и другая команда. Ну, победили мы, мы очень довольны этому. Вот. Это был тяжелый матч. Но надо сейчас. Это всего лишь 0-1 серии, это ничего не значит. Поэтому мы видели это по предыдущей серии. Как, бы, как это может быть? Поэтому нужно сейчас немножко успокоиться, отдохнуть и настраиваться на следующий матч завтра. Что-то грандиозное говорить. Хочу спросить спасибо сказать своим ребятам, потому что после таких путешествий А-ля Криворог, Киев, Киев Южный. Вы представляете, какие у нас дороги и все это. Они проявили силу воли, сражались до конца, были у нас ошибки, но тем не менее выиграли. Я очень рад. Уже думаем, как найти силы на завтра. Помогли сегодня два центровых у нас было решение. Уже оставалось не оставалось ничего делать, как ну, увеличить презенс внутри зоны. И получается, что за счет этого мы подтянулись в игре, подобрали все подборы. Потом было, может быть, надо было чуть-чуть раньше убрать большого одного и все-таки не потерять инициативу. Ну, в конце так все сложилось, как сложилось. Рад победе. Спасибо большое. Спасибо. Есть вопросы. Вопрос следующего характера, сегодня практически большинство лидеров отыграло за 30, а то и больше, были эпизоды, когда Липовый, допустим, фалил, просил замену, каким образом рассчитываете и, рассчитываете и как собираетесь продлить силы команды на 5 матчей, потому что если серия затянется до 5 матчей, у вас получится по сути 10 игр за 20 дней? Да, даже уже больше, я так считал сам, больше гораздо, вы знаете... После проигрыша Кривбаскета дома, когда мы проиграли, начали проигрывать серию, я им сказал, что ребята, вы все муж, мужская команда, мы должны по-мужски играть. Вы показываете замена. Ну, знаете, такой момент наступает стрёмный на самом деле. Заменить человека на минуту надо ставить обратно, потому что ротация сегодня немножко выпал и Леша Чехринов, и Фурса еще недостаточно опыта. Ну, а Догит у нас пока не оправдывает наши надежды, поэтому как собираюсь сделать, так же само, как и было. Они игроки опытные, будем стараться восстановиться до завтрашней игры. Ну химик есть химик, я сам это прекрасно понимаю. Будем думать, как сложится завтра игра, так и будем сопротивляться. Может, будем бороться. Так что это я вам обещаю. Будем использовать больше скамейку, наверное. Я, я все прекрасно понимаю. Но мы весь сезон провели с шестью человеками были победы, были падения. Сейчас появилась больше ротация. но знаете, настолько важные матчи, что каждую минуту можешь упустить инициативу и все. Химик, команда Еврокубка, с ними играться не приходится особо. А ранее вы сказали, что вам пришлось задействовать двойный центр. То есть это было вынужденное решение, не запланированное? Нет, я, как сказать, вы как... Покритиковать меня хотите? Нет. Нет, ребята, был план такой. Нет, это нет. все оговаривалось, да, рассказываю. Оговаривалось на самом деле на тетрадочке двойные центры. Думал сначала начать так. Ну, посмотрел, что справились с моим маленьким составом. догнали все-таки. И тут надо было принять решение. Все-таки рискнули, приняли рад этому решению. И потом чуть-чуть опять же хочу сказать, и моя может быть какая-то недоработка. Надо было одного цента чуть-чуть быстрее убрать после там вот, Аута Юшкина. Ну, учусь, делаю ошибки. А с вам с насколько серьезная его проблема со здоровьем, и есть ли вероятность того, что он сыграет в этой серии? Ну, знаете, так, честно говоря, не хочу даже отвечать на такой вопрос, но после игры проигранной появились непонятные боли в коленях. Человеку был задан вопрос, можешь играть через боль? Нет. Остальные игроки остались, играют через боль. Ну что, хочу поздравить, во-первых, команду команду «Динамо». Я считаю, что это была хорошая игра, во-первых, для болельщиков. Нам где-то да не повезло. Мы проиграли вот, какие-то отрезки до да, ничейных мячей. Когда мяч добыл да, ничейный, там да, мы, наверное, да проиграли. Да много не забили. Да много трехочковых, когда сами стояли, смазали. Да не очень хорошо бежали в быстрый прорыв. Дотянули да чуть-чуть. Ну и, конечно же, да борьба на своем щите. Да тоже один с подборов снять у нас. Это много. Ну так... Да мы проиграли бой, но не проиграли войну. У нас завтра игра будем настраиваться. Это только начало. В первую очередь поздравляю, конечно, Динамо с победой, с очень тяжелой победой. Не секрет, наверное, что Динамо это очень опытная команда. И доказал Артур Дроздов в первую очередь то, что он действительно является одним из самых, наверное, лучших игроков, которые сейчас играют в нашей лиге. То есть это человек, который забил два очень важнейших трехочковых, которые нас действительно надломили. Соглашусь с Сашей, что в третьей четверти мы немножко пошли, такой small ball, пошли в маленькую. Мэтт пошел на 5, Виталик Мальчевский пошел на 4. Немножко больше поиграли пик-папов, то есть было достаточно много открытых бросков, но это баскетбол, к сожалению, мы не забили. Мы сняли 15 подборов нападения, это очень хороший показатель. И в первой половине, когда у нас было преимущество солидное, около 15 очков, если я не ошибаюсь, то мы должны были ломать здесь игру и уходить больше 20. То есть э, игра была проиграна, как сейчас уже после того, мы можем сказать в первой половине. То есть мы должны были эту игру выигрывать в первой половине, где мы должны были заканчивать не 10 очков, 41-31, а мы должны были заканчивать ее с более солидным преимуществом, ну ближе к 20, скажем так. Естественно, если бы там после подборов, которые где-то даже удачно там нам падали, мы не могли попасть из под кольца. Ну, это спорт, это баскетбол. Как Саша тоже сказал, соглашусь, что мы проиграли бой. Еще впереди серия. Я думаю, серия интересная. Будем делать все необходимое для того, чтобы вернуть преимущество своей площадки. Это первое. И, конечно, будем делать все для того, чтобы подтвердить титул. Спасибо большое. Статистический парадокс. У химика должно быть преимущество по подбору нападения, а чем второго шанса? Тем не менее, по сути, Динамо вернулась в игру, используя тяжелую пятерку, с двойницей. Не рассматривали этот вариант при подготовке к сопернику? Или в чем секрет того, что эта тактика для нас сработала, сработала, сработала? Нет, сша. спасибо за вопрос. Нет, ну, видите, если посмотрим статистику, то они взяли у нас 11 подборов, мы взяли 15. Да? То есть как бы тут мы по этому показателю выиграли. И если вернуться назад, я сказал о том, что мы промазали очень много открытых бросков. Да, безусловно, опять же, Миша Анисимов очень опытный игрок, который он там потом в конце уже додавил там эти подборы. И тот же Саша Липовый, который также опытный игрок. Понимаете, то есть подбор. Я ответил, по-моему, чуть раньше на ваш вопрос по поводу подбора. Мы готовились, мы готовились, то, что вы сказали по поводу большого состава, вернемся да, к вам тоже на этот вопрос ответим. Мы готовились, они начали коротким составом, то есть начали с Липовым на 3, да, и Фанденбург, и Чигринов на позиции первого, второго номера как кому удобно. Вот. И тут как бы мы имели какое-то преимущество. И затем, когда Артура перевели на 3, и они начали играть с двойным центром. Поэтому мы немножко тут эти четверти и поставили этот э, small ball, понимаете? То есть мы... У нас был, естественно, не могу говорить, там, какой вид защиты э, против Миши и Челована, да, как мы там что помогали, подстраховывали. Но, получается, идея была в том, чтобы растянуть их чуть-чуть побольше, этот их невысокий состав э, нападения, знаете. В принципе, если мы сейчас посмотрим видео однотайно назад, то это удалось. Единственное, я же говорю, что мы промазали очень много открытых бросков. То есть, если мы посмотрим наши игроки, которые обладают хорошим броском. Мэтт 5-0, Рябчик 5-0, Вова 2-0. И после того мы опять же готовили эти все моменты, когда они идут большим составом, особенно на Вове Коневе, они играют смену на пикин роли И естественно, тут уже, знаете, они тоже играют чуть поуже, и нет возможности где-то напасть, а где-то уже, знаете, и немножко... Волнение, время, 5-6 секунд, то есть это все в совокупности, оно, знаете, как это и дало такой, скажем, неположительный для нас результат. Я думаю, я удовлетворил. вопрос был более о том, что ваши игроки не искали контакт, Не искали контакта, контакт. я говорю, цели, но... Толки, очки. Да, да, да. Да, Я... удалось, но когда уже было очевидно, что у команды просто не летит альтернативы. На ну, материн, мы загрузили, выходит, понимаете, выходит. Мы, мы загрузили немножко на Петрова да, туда, и получается Петя промазал там. Полукрюк, понимаете, и я же говорю, что мы могли найти эти легкие очки в бонусе, когда на мисс матч мы должны были напасть, понимаете, то есть тут мы не напали. Тут мы не напали, знаете, у нас нет такого большого, может быть, преимущества, если играет Артур на три, э, смена с э, Вовой, например, там Мэтта, может быть, нет такого большого преимущества на лоу-пост, чтобы он его там смог однозначно задавить, знаете. Вы абсолютно правильно говорите, где-то этот момент мы тоже не доработали. Было такое, да, передержали, он получил эти три фала вот, и, получается, начали специально с Петровым. Ждали, думали, что как раз у Пети не было, чтобы он содержал где-то Мишу Анисимова, знаете, использовал, опять же, свои фалы но он закончил с нулем. Да, видите, то есть, опять же, он типа вышел, вернул в игру, забил важные броски. В концовке тренерскому штабу создалось впечатление, что не хватило одного тренера. Да, совершенно верно. Почему, почему так получилось? Не хватило нового тайм-аут, вот, да, в конце. Ну, видите, получается, что Динамо уходило в отрыв, и мы брали эти тайм-ауты для того, чтобы они не смогли уйти еще больше. Потому что мы могли, знаете, как правило, лучше взять тайм-аут, когда минус 5, у тебя есть возможность вернуться, чем потом будет минус 10, и у тебя останется два тайм-аута. а какой смысл уже от этого тайм понимаете? Поэтому как бы видим, чтобы игра ломается, вот-вот, 3 очка, 5 очков, и сразу берешь тайм-аут для того, чтобы не дать команде. Одно неудачное нападение, опять же, к примеру, тот же Артур забивает еще одну трешку, и все, ты уже 100%... Ну, тяжело, скажем так, не 100%, но тяжело тебе будет вернуться уже в игру. А так, знаете, и мы после всех этих тайм-аутов возвращались в игру. вы Возвращались в игру, и мы выходили даже вперед. То есть сейчас, посмотришь, опять же, все тайм-ауты были, в принципе, взяты правильно, возвращались в игру. Баб в конце, конечно, если бы... Ну, опять же, Артур мазал последний бросок. То есть, если мы говорим уже об этом, он мазал этот бросок, и у нас не было бы шансов взять тайм-аут. Правило. Поэтому.